Ежегодно в третье воскресенье сентября лесоводы принимают поздравления с профессиональным праздником. Сегодня со сцены драматического театра звучали теплые слова для всех, кто связан с лесопользованием, восстановлением, разведением и охраной лесов. Особые слова благодарности в этот день хочется выразить в адрес ветеранов лесной промышленности, стоявших у истока возникновения первых лесничеств. Не жалея своих сил, вы трудились на благо Родины. Желаем вам уверенности и решимости в достижении поставленных целей, профессиональных успехов и личных побед. Пусть ваша работа приносит вам радость и удовлетворение, счастья вам, здоровья, стабильности и благополучия. Лес – это богатство, еще это огромная ответственность и большой труд. Труд всех тех, кто сидит в этом зале, кто остался на рабочих местах. Коллектив опытного лесхоза – настоящая команда профессионалов. Все многочисленные поздравления, слова благодарности. Лучшим лесоводам вручали грамоты, благодарности и нагрудные знаки Министерства лесного хозяйства. К своим коллегам, а также ко всем, кто оказывает помощь лесному хозяйству, со сцены обратился руководитель Мозырского опытного лесхоза Александр Титок. Уважаемые коллеги, пишите мне выразить еще раз слова благодарности за ваш нелегкий труд. Труд во время дождя, снега, жары. И пожелать вам крепкого здоровья, уверенности, энтузиазма, благополучия, душевного тепла и уюта в доме. Здоровья вашим родным, близким. Ну и нам всем, нашему государству, чтобы лес рос и развивалась экономика нашего предприятия. С праздником, дорогие! Особые слова благодарности тем, кто закладывал фундамент нынешнего благополучия – ветеранам отрасли. Среди гостей – люди, которые всю жизнь посвятили лесному хозяйству, а после передавали опыт молодому поколению. Мозырские лесоводы убеждены – сохранение и приумножение лесных запасов – это не просто задача. Богатые угодья, которыми славится наш край, нужно оставить детям и внукам. Подарок для всех одновременно – яркие, душевные, музыкальные номера. Светлана Грудько, Вячеслав Приписнов, телеканал «Мозырь».